вечера, гарного вечера, тихого вечера. Мы едем на коп, будем копать. Днем копать невозможно, потому что жара. Я решил, что надо копать с 8-9 вечера, до часов 11 И потом можно с 4 ранку копать до часов 7-8. Так что вот такой у нас коп будет по нашим местам старым простым Не разведку еще проводим какая нас краса. Еще все нормально. еще Всем доброго вечера, хорошего вечера. хорошо, есть у нас сигнальчик. 96. А вон наш сигнальчик. О, вот. о, вот. мы не точно. Здоровенно. Копейка. Копейка, Одна копеечка Есть сохран вот, Правда, не видно. А вот у меня. 1820 Короче, есть монета есть монеток. Монеток. Так, вот ямочка, есть ямочка И сигнаточка Всем измучили. Вот наш монетка. Непонятно, что монетка звучит из 97. Ну, нет, что за монетка. Ну, есть монетка. Непонятно. Что вроде курка он где. Вроде курка, да. есть монетка. чистить надо мыть. Есть у нас еще одна монетосина. Вот такая монетосина здоровенная. Собираем монетосину. Что, есть у нас все нальчики, все ямки варю, варю, варю. 99. А вот она, же монетка. Такая здоровенная была. О, такая здоровенно. Да? Такая здоровенная. Ну, <свист> ну, как здоровенно это. Тут вот еще душка капуста. Закисся трошки, видно. <свист> <свист> Но с той стороны курка видно здорово. И на этом здоровье они там тут попадают на двушку капусту. Двушка капуста, скорее всего. Вот такая у нас манитосина. здоровенная выпала. О, вот такая манитосина. Забираем манитосину такую. Да, Так, есть сигнальчик. И хороший сигнальчик. У нас есть. А вот сигнальчик. О! И что-то оно тут как блестит. Что то как блестит. какая подвеска. А, я ее разломал. Как подвеска, какая-то подвеска. Еще и блестит. Прикольно. подвеска была выпало. и скорее выпала сейчас желто забираю так есть у нас сигнальчик есть у нас сигнальчик и, шо... Шо, и копать не пришлось да бачите видно то в теме, то и знает, да? Видно, вот. Вот она. Здоровенно. Капуста, скорее всего. Скорее всего, капуста. Вот такая монетосина. Копать надо. Прямо сверху. Сверху, прямо сверху. Вот. Мы не точно так. Забираем мы не точно, сверху. прям в ямке стоит, а Вот он Сверху. Сверху. Да? Вот, Сверху. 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 и Сверху. Сверху. Николай Первый. Копеечка Николая Первого. А, еще и сохран для хороший, да, для да хороших. 1854 рик. Николай Первый. Одна копеечка. 1854 рик. Я ей черканул лопату.

Что забираем вместе? Еще у нас сигнальчик с ямки. 94. И вот так. Видите? И вот наша монетка. Конечно, копеечка. Что здесь сигнальчик с ямки? А вот наш веночек, вот наш веночек, метка, метка, копеечка стоит. Да, копейка, копейка, вот, вот, копейка.

Что здесь у нас сигнальчик с съемки? 94. Вот наша монетка. Вот монетка наша. Не видно ничего. Не заметно. Не заметно. Тысяча семьсот Одна копейка, наверное, еще. 1855 копейка. 1855 копейка. 1, 855, не хвалай. Собираем копейку. Так, выкупал еще вот такую штуку. Плух типа бух. Надевалась на это и игралась. Ну, роки ему много, было блин, он свои металлы, которые отсылали. А Остается Черняховский. Вот такие на штуки сюда надевалась. И это был чух плух, и это они играли так. Вот такие на штукенцы. Ралоч якобы на Да, слой металла тут еханый бабай. Вот да, так, соскресечек Орнеховский сюда ставлялось. Все, это было плохо. Вот такие на все. Все, забирай. Что у нас тут? Вот ямочка. У нас... сигнальчики 96. Вот. Монетка. Монетка не надо воду не беру. Непонятно. монетка. Забираем монетосину. шикарная было шикарно Забираем есть монету. Что, я нас очередной сигнальчик. Вот ямка. Шесть. То есть бачи, удачи, вот, вот. монитор О, -о, -о. тршка скорее Вот такая. Вик, наверное, найти. Тршка скорее сюда. И сейчас еще прикупить. Есть у нас такая монетка. Забираем. Всем добрую раночку. накопаем вот Такая красота. на вот красота. Oh. Kereta di entah закончили приехали домой совсем значит да? Еще вчера с 8 до 10 утра раз два три четыре пять шесть семь восемь девять десять одиннадцать двенадцать царей два советика одна наша 10 копейшая не знаю лета два хастика поломотки нак пубочки орлянки Разна біжутерія, два напрстка, це тож щось непонятно, Тут щось що таке цікаве, там вроде вроді внутрі щось як об'єдна, щось щось. і тут он то ли полдинарика, де шоли местного. Це всі знахи с 8 вечора до 10 утра.